Ребята, и мы начинаем новое прохождение игры Lost Island. С той игрой были проблемы, так что мне пришлось ее удалить. А если честно, я забыла включить запись экрана и ничего не записалось. Вот. Но мы начинаем прохождение новой игры. И мы поехали. Привет, ты новый владелец острова, да? Совсем забыла, как зовут. Ну, давайте напишем. Таринка маленькая. Странно, ничего. Ой. Так. Ну вот в том-то и дело. Надо успеть, надо успевать. Карина, точно, простите. Так чудесно, что голова кружится. Пока я не покрасилась, блядь. Не сходила. Давай-ка. Мобильного банка. Опаньки, денег полагали, вы получится. Эй, Фиола, ты приехали. Прям дверь так, прям люто так, дверь открывает. Карин, что тебе окно открыть? Да. Я по привычке вчера балкон закрываю, такая ее пытаюсь плотно-то захлопнуть. На этом острове полным руин древней цивилизации. Реликвии здесь находятся. Нормально. А что? Я говорю, Фу, сплюнь. записалась или еще не надо, нельзя. Но местные жители считают, что в руинах есть привидения. Говорят, здесь происходят странные и опасные вещи. С этим я как ученый не согласна. Вместе мы разберемся, в чем дело. Но сначала я покажу свой новый дом. Кстати, ребята, я тут решила, что выкладывать видео буду только летом, потому что, сами понимаете, школа, уроки, домашка. Тебя там отделять, я говорю, так они у меня желтые. Здесь желтые. Она так это говорит, естественный цвет зубов. А будешь, говорит, отделять, и мать говорит, Да, как все запущено. Ничего, я помогу тебе навести здесь порядок. Но
ночью взяла, что отшить пакет под этим покрывалом. Да, понятно. Не трогай зубы. Такое покрывалом все лицо вытер. Да везет. Нет, я лежу вот так полностью раскрытая, мне жалко, ты под покрывалом. Я балкон открыла. Ну, Белю всегда такой простой. Давай начать с бассейна. И мы опять будем проходить по одному дню. Мне даже цвет запустить. Совсем другое дело. Эй, вы кто такие? Это честная собственность. Чарльз. Нам это говорит. Да, но мы просто... Только без глупостей. Я, знаете ли, владею боевым искусством. Это Карина, новый владелец УСО. А я Элли, археолог. Новый владелец не может быть. Очень даже может. Кстати, а как вас зовут? Прошу прощения, я Чарльз Дворецкий и смотритель этого особняка. Приятно познакомиться. Не поможете нам прибраться, заодно введете нас в курс дела. Извините, наверное, этот выпуск будет коротким, потому что очень маленький выпуск. Вот я когда начну худеть, вот тогда реально. А? Ну подожди, мы сейчас перейдем, можешь подождать? Извините, извините за шум. Извините за шум. Это не меня. У каждого своя диета. Я либо ем, либо я не ем. С Полинкой разговаривали, Полинка говорит, Блин, это капец, так тоже очень смело с вашей стороны. Ходить на неделю предыдущий худела, лазерик говорит, пропал. вроде это, Ну, лет сейчас, назад. говорит, Думаю, опять он сошел с ума. носить нечего, поехали. Я читала говорит, отчет на о Садовку, моете на говорит, острове впечатлило. привидения. Это сложно объяснить. Есть идея, давайте повторим. Возле бассейна шезлонги. Там тоже такая херня. Да нет, ну готово дело просто нормально. По-моему, много чего интересного. Цены там не дешевые. Да, есть места, где подешевле можно взять. Мистер, вы по сколько рубашки брали? Майки? Да. 400. Ну, одна, по-моему, за 800 какая-то. Ну там, да, я помню,
Племяннику мы поехали, что 2 майки взяли. 800. Нет, ну в таких магазинах там есть, когда по акции, вот это. Ну. Это как они по акции, типа, Мгм. майки. Ну, кстати, вот мужское, там плохое женское, там францевание. Это Золя, а мужской там неплохой там. Мгм. Ну вот Артем съездил в Остине себе, взял штаны, купил. Такие летние, да. Ну как, не джинсы они как бы, а такие как штаны. Мне понравились женские мастери думовские штаны, которые мерил, только женские. Знаешь, какие? Не знаю, конечно, но они нормально. Правильно, сами скоро. Лучше вернемся. Подожди. Короче, родственники, Янка, она ко мне на ногти ходила, сейчас это бросила ходить. Мгм. Это за родственники. Это, короче, вот у нас родители, да, у меня там мама Таня, у Полины, Коля, тетя Маша, вот у них старший брат, дядя Ваня. Была у него жена, тетя Света, они вот умерли. В которую мы ходили, помнишь, от твоей мамы там спустили? Вот у нас дядька с женой. И вот это вот тетя Таня, это, короче, сестра тети Светы, Ну, понятно. этой тетки. Ну, У нее есть сын Костя. Он мне сделал машину, что-то знаю. Будет трудно, наверное. Жена у него Янка. Он тоже такой худощавый, как ты, симпатичненький. Ну как, нормальный такой, обычный. Ну, Яну я первый раз увидела. Я, главное, сначала его увидела. Ну, гостья Ольга с Полинкой там все общается с ней. А потом Яна выходит. ну это кошмар, да? Не заявлял. Ну, вот ты на лицо такая, она правда такая. И сейчас она на нас, когда она приходила, она еще больше. Мой Вова. Он еще там позвонит, или это я говорю, что контроль, она вообще не такой ленивый. Сказал, да. Кому, да? Кому ревновать? Еще раз извиняюсь за повторную шум. Это просто ради мамы. Мама разговаривает.
это было? Это, друзья мои, как раз то, о чем я говорил. Вы не такое здесь увидите. Оно полетело в сторону пляжа. Карина, скорее за ним. Ну а что будет в следующей главе, мы узнаем завтра. Всем пока-пока. Желаю хорошего настроения. С вами была Каринка-Маринка. Жмите на красную кнопку под видео и подписывайтесь на канал. И про колокольчик не забудьте. Еще раз всем пока-пока.